Облако 2. Я уже почти разучилась возвращаться в долину своей любви. Все чаще сижу в облаке над ней и гляжу издалека на мои стихи, которые населяют ее или произрастают там, получая питание из подземных вод. Иногда спускаюсь на землю, иногда мчусь на молнии, разрыхляя ее, или проливаюсь проливным дождем. Ты уже давно превратился в мифическое существо, спящего великана, который жил в этих местах в доисторические времена, а теперь сутулишься высокой горой на востоке. Сила присутствия покидает меня. Все чаще я замечаю, что срастаюсь с облаком и не могу различить, где оно, а где я. Клублюсь мыслями над твоей головой, закрывая ее вершину. Облако 2. Как там наши цветочки? Как там наш горшочек? Облако 2.